Итак, мы продолжаем говорить о нашей лекции, 17 сегодня у нас лекции, будем говорить о Божьем человеке, который является целомудренной, целомудрие, добродетель, при которой человек может разумно управлять половым побуждением, в браке и вне его, употребляя его лишь по воле Божьей и поэтому сохраняя душу и тело чистыми от всех порочных похотей и вспышек. Плод же духа воздержания Раби Шауль учит Галатам 5, 22, 23. И также Раби Шауль Павел говорит в своей проповеди Феликсу о воздержании. Мы читаем Деяние 24, 25. Божий человек должен быть в чистоте. 3 Коринфянам 6, 4, 6 что только истина, что чисто о том помышлять должен филиппийцам 4.8. Апостол Павел пишет Тимофею 2.22 «Юноских похотей избегай». Поэтому мы видим, что никто не должен пренебрегать именно твою юность, но он должен быть образцом, э, иметь чистоту. Павел пишет хранить себя в чистоте, 1 Тимофея 5:22 быть и учить целомудрию, Титу 1:78 8, Титу 2, 4, 5, мудрость, сходящая свыше, во-первых, чисто, Яков говорит 5:17 женщины и девицы должны соблюдать целомудрие, быть чистыми, 1 Тимофея 5, 2, 1 Петра 3:2 Во время половой жизни в браке муж и жена должны соблюдать именно чистоту, и брак должен быть честен, и ложе непорочное, описывается в Евреям 13.4, и даже при половом сожительстве, чтобы каждый из нас умел соблюдать свои соду и чести, а не страсти похотения, как язычники, не знающие Бога. 1 4.4.5 Павел учит. Итак, воля Божия не только освящение в вопросе воздержания от блуда, прелюбодеяния, но также в вопросе освящения между своей женой и своим мужем, которые имеют во избежание блуда 1 Коринфянам 7:2. 2. Свое мужа и свою жену они должны научиться уметь соблюдать свои сосуд от чести и святости, убегая всех страстей и похоти. Библия дает нам примеры целомудрия, Иосиф, Бытие 39.8, Ревека, Бытие 24.16, которая была целомудрена, не познал ее муж, Йов 31.1.9.10, Тимофей 4.12 и другие. Целомудрое состояние или непорочность – это девство, Владимир Даль говорит, это святость. Поэтому мы видим, что мы особо должны обучать этой святости в церквях, потому что человек Божий должен быть целомудренный.